Баня однозначно удалась. Отличный банщик, отличный настой. Давно не получал такого удовлетворения. Очень понравилось. Сауна, да. Да. We call it баня. Баня. Понимаете, в чем дело? Я же уже заглянула туда, и там потрясающе. Это пахнет просто невероятно. Оказывается, пахнет потому, что в венике не просто дубовые листики, дубовые веточки, а там травы. Причем не просто травы, а кавказские травы. И только сейчас я узнала, что наши травы кавказские, они уникальны так же, как и алтайские травы. Мы можем ими гордиться, мало того, что гордиться, мы можем наслаждаться для здоровья, да. Это невероятное наслаждение, когда тебя парят вот таким вот веничком, и ты все это нюхаешь, и ароматерапия, и массаж.